В місті умені працівниками поліції затриману особу, 42-річну місцеву жительку, яка займалася продажу наркотичних засобів. Зокрема, в неї вилучено 70 мл готового до вживання стального опіву, марихуану та 15 тисяч гривень. Всі речі, докази вилучено, особи об'явлено про підозру, чині кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, санкції даної статті передбачають 20 років подалення волі з конфіскацією майна. наркотические вещества при себе есть? Снимите, В рюкзаке где что находится? Свет включить эту Понятие, бач? Понятие, Шприц. Еще что есть тут? Где они добыты от сбыта наркотиков? А где? Снимали. Сумма какая? Сумма какая? Да я не ну, знаю точно. Приблизительно 200-300 рублей. В квартире деньги и наркотики. Деньги добыты от бета наркотиков и наркотики. Деньги, нет. деньги вообще нет? Нет. Вы сами наркотичные засады выживаете? Нет. Когда-нибудь употребляли нет. наркотические средства? Откуда эти деньги? Еще скажите Откуда деньги В Каким От образом? От продажи чего? Каких именно? Какого именно наркотического средства? Я не знаю, как он называется. Порошок, жидкость или вот, жидкость. вот это от продажа этого наркотика, угу. да? То есть ширка да. Да. Где в квартире еще находятся запрещенные вещи? На столе, лежу. На столе, где? Да. Вот убила. Угу. Значит, баночка, которая находится такое самое вещество, посмотрите. посмотрите коричневого цвета, один кубический сантиметр вот это вещество сколько стоит? Не знаю. Продавала почему. Не так, еще что запрещенное при себе или в квартире есть? Оружие, наркотические средства. Нет. Нету. Оружие. Ну, газовый пистолет мой. Где? Где? В серванте лежит. Документы, коробка. пистолет да? Не травмата газовые. Вы где-то работаете? Нет. А Нет. откуда деньги получаете? Деньги откуда получаете? Ну, личное. Есть откуда? Не, вообще-то работаю в Киеве. В Киеве? Да. А когда последний раз были в Киеве? Где-то месяца два назад. При приличном осмотре у него изъяты деньги.

30, 40, в одном месте. 50, 60. 60. Медицинские шприцы. Для чего? Для чего?